Здесь летают летучие мыши ночью. Сейчас, может быть, поймаем одну. Вот это вот летучая мышь. Мы проснулись, Тычка опять в бассейн залезла. И набежали какие-то очень-очень темные тучи. Ветер поднялся, возможно, сейчас будет ливень. А так у нас 11 утра. Немножечко интересных деталей маленьких с нашей виллы. Вот такие котятки тут у нас живут. Вот здесь около лавки. Так, вот это мы берем. Живут вот такие деревянные уточки. Вот еще. Это, видимо, папа у них. Мама и утенок малыш. Такая вот у нас тут лавочка маленькая деревянная. Так, здесь у нас убирают территорию и цветочки вот сюда в водичку кладут. Так, сад. Вот статуя, отпугивающая злых духов. Считается, если изобразить на скульптуре злого духа, страшного, с зубами, с глазами, то сам злой дух прилетит, увидит себя, испугается и улетит. И не будет трогать этот дом. Вот у нас здесь дырка в воротах специально, чтобы просовывать руку и вот эту вот щеколдочку открывать. А вот эта дырка в воротах, не знаю, наверное, чтобы подглядывать. Вот эта кошка пришла к нам вчера. И вот пришла еще сегодня утром. И она вот так вот без остановки орет. А вот здесь в кладовке много игрушек детских. Такое ощущение, они такие разношерстные, как будто каждый, кто сюда приезжает с детьми, оставляет какую-нибудь игрушку на память. И вот получилась целая коллекция. Машинка, здесь вон и домик. А самое главное, что ребенок играет и занят. И можно спокойно попить кофе. Идем разбираться с моей сим-картой. Вчера купили сим-карту на 18 гигов на целый месяц. И она не работает. Даже на 32. Даже на 32. И она не работает. Вот обещали, что через 30-40 минут, как мы покинем этот ларек, она заработает. Но прошли сутки. Ничего. Посмотрим. Вот такой интересный тоже мужичок и второй. Местный колорит. Такая у нас дорога. Ого! Вот это гон. Такие цены на интернет здесь. И нам зарегистрировали карту. Вчера она была не зарегистрирована, оказывается. Вот. Доброе утро, подношение богам. Так вот идешь, везде можно и вот в таких вот корзиночках найти маленькие такие интересные композиции. Это болейцы каждое утро и около своего дома, и в своем доме по определенным местам кладут такие вот подношения. И ты идешь, нужно смотреть под ноги, чтобы не наступить. Вот, с цветами. Вот это вчерашние. Сегодня к вечеру они тоже превратятся в такую кашицу. Разнесет ветром мимо проезжающими байками, и люди неосторожные на все это наступят. А мы уже возвращаемся на нашу улицу. Опять храм, они здесь везде, повсюду. А это вот, если не супермаркет, то такие ларьки, где тоже можно что-то купить. Вот кто-то обустроил себе для подношений корзиночку. Птица там живет. Вон там птица. Похожа на голубя. И мы идем. Вот, смотри, какие кактус. Кактус какой. Какой у нас здесь рядом прудик.
С черепахой. Вот она и отсвечивает. А вот так видно. Черепаха и рыбы. Да? Большая рыба, пучеглазая. А вот она, черепаха. Ты видишь ты? Видишь черепаху, да? Какая классная. Интересно, а можно ее потрогать? Она не по... Ой, она спряталась, испугалась. Черепаха. Ну, извини. Поплыла от нас. Ну, их дикие какие-то. Hello, hello. Это наша Яни. Ой, да, кушает, кушает. О, как кушают. Вон. Чаепитие, песочное чаепитие. Здесь есть. Так вот тут песочек для Теи, пусть она играет за ним, ребенок. Да, сегодня вообще какой-то кошмар. Очень сильный ветер и волны. Тея, что ты делаешь? Да, хорошо. Ветер был вообще сумасшедший. Ты взяла лопатку с песком, кинула этот песок нам на стол, ветер все разнес. В итоге мы, значит, зашли внутрь. Такой вот стул у Теечки. Будем тогда внутри сидеть. Ураган сегодня просто. Нам принесли плов, рыбку. И Теечка тоже рисик и арбузик кушает. Давай ручку. Какая теплая вода! Теплая? Смотри, какая волна идет. Так, у меня на платформе. Сейчас я сниму. Они на платформе, я даже не понимаю, теплая вода или нет, до меня не доходит. Тёнька. Ветер, да? Ветер. Дракошка. О, да, дошло, теплая. С мамой Дэй пошли на рыбный рынок. Он у нас здесь в 5 минутах ходьбы. Эй, ты хулиганишь? Может быть, купим креветок. Сейчас покажем вам, что там продается. Этот рыбный рынок вообще не ближний свет. Мы уже идем минут, наверное, 20. Все, идем. Сказал бориц, что еще минут 5. Вот, кругом. Ага, красивые. Добрые статуи. Здесь, по-моему, вот и рыбный рынок. По-моему, мы подошли. По дороге мы проходили много кафешек. На рыбном рынке можно купить себе рыбу и прийти в ближайшую кафешку, приготовить ее. И вот многие кафешки, Теечка, обходим здесь мусор, они предлагают как раз приготовить вашу купленную рыбу. Наконец-то мы пришли. Вот этот рыбный рынок. Я уже заколебалась идти. Все, здесь все ездят, байки нас окружают. Пойдем смотреть рыбу. Кажется, мы там были вчера. Сегодня, конечно, уже послеобеденное. Да, сейчас я возьму Тею на ручки. Вот в таких вот бараках начинаются ряды с рыбой. Вон какая. Вкусная рыба. Я не знаю. Я не знаю, как называется у него. Как рыба? Сейчас. What's name this fish? Yellow time какой-то. Желтый полосатик, наверное. Вон какие тут еще. Ой, это головы какие-то отрезаны. Маленькие кальмары. Вон здоровенные рыбы. Под ногами, конечно, грязище еще-то. Суп? Ну, да, наверное. Суп варят из них. Вон сколько королевских креветок. Просто полно всего. Пытаемся зайти. Сейчас будет сложно расходиться с людьми. О, тут какие раки, бедненькие. Связали их. Вот еще кальмар. Тут куча народа. Вон сзади нас такие лобстеры лежат здоровенные.
Все, не знаю, я ничего не хочу выбирать. Пойдем сейчас домой, устали. Вкусно? Вкусно? Петька, на, кусай. Ай, вкусный бананчик. А теперь давай манго. Мы вернулись домой. Яни и Тея кормят рыбок. Папа с ними.